Хорошо. Не волнуйся, все будет хорошо. Нет. Нет. Тебе нельзя. Потому что ты болеешь. Нет, потому что ты очень налёгий. Ладно, все. Мама говорила. Я пытаюсь тут. Я. Ну да, хоть что-то ты прав. Не забудь. Я нормально. Не надо. Ну, это недолго. Миша, мы скоро доедем. Тем более их на 20. Смотри, надо ехать, блин. Это не говорю. Ну, тут написано, блин. Да, отлично. Это второй период. А есть еще и первый. Вот, и где-то уже, да, А4 еще кажется. А первый чуть-чуть поближе, а второй, и вот он тут. А третий, на первом этаже, это до второго магазина, на втором стороне. Ну, конечно, не понял. Место. Ну, ты сказал на втором этаже. Во второго? Тогда в третий грин находится на втором этаже. Вот это вот. Погоди, ну это точно наш грин? По-моему, как-то быстро доехал. Чего ты взял? Ну, он же похож. Да, согласен. Ну, только почему-то какой-то магазин стал. Ну, пожалуйста, не трогай. Ладно. А что папе оставить? Слива. А чего ты взял? Ну, я люблю больше. Да ладно, все. Нет, ну рассмеяться очень сильно. Потому что если не смешно, фигня получилась. Не, по-настоящему. В России будет ты по-настоящему смеешься. Я снял, я так. Больно мечом со всей дури. Не трогай, пожалуйста, все. Или машину.
Да, согласен. Честно сказала, ты что у тебя такой кривой. Какой Жака. Миша ел. Лапша ел. Погоди, подержи. Можно положить в карман? Да положи в карман. Да я сказал, да глухой Джон. Возьми. Положи в карман. Да положи в карман. Миша. Положи в карман. Ну сейчас. Да вот, идиот. Ты издеваешься? Черт тебя возьми, положи в карман. Да ты можешь просто взять и положить. Я играть не собираюсь. Теперь похорони свою вещь. Ты на мой учебник сел. Я тебя научу. Смотри. Все. Давай, кто дольше продержит? Я виноград. Мимо. Не, просто мимо. Привет, возьми свои вещи, скоро уходим. Не думаю. Осторожно. Затрудняется. Положение пассажиров. Место сидения пассажиров. Как ты носишь? Пять тебе 8. Вот, все, скоро доедем. Осталось так. Что там? Почему вы занимаетесь спортом? Это круто, оно круто. Ну, кстати, потом. Не то, конечно, это закрытый каток. То есть нет, тоже можно. Да. Смотри, какие огромные. Смотри, какие огромные. Ты проиграл. Меньше всех держался. Теперь заново. Возьми свои вещи.
Да, а так будет. Знаешь, сколько километров надо ехать? Я уже ехала. Наступит Ну. проезд. Это далеко. Ну, если от нашего дома 500 метров и 1 километр так больше. Ладно. Зупиняется. Почему не делают? Там получается, если без ключа, там все уехал. Ты не видишь? Так, естественно. Или все-таки запах развеется? Это ж какое долго надо Ладно. О, ну стало легче. Что? Что? Ему стало легче. Она неделю половину. Это хорошо. Да, возьми себе еще. Ну, Миша, собери заранее. Ну и что? Передал свет. Иногда нет, я бы не пошел. Осторожно. Чел. Хорошо, вот, Держи. Я бы себя его потерял. Не бывать, а? А если бы я его нашел? Нет. Ты можешь мне помочь, соберись. Чел, сейчас уходим. Не знаю. Все, давай. Взял свою шапку. Наступный прыжок. Осторожно. Ехать зупиняется. Как возможно, значительно от поездки в городском пассажирском транспорте.
Метро разъединяется. Поворот. Уступайте место диспетчерская станция Лошадца 2. Осторожно, двери зачиняются.